Всем привет! Вы на канале Данила Горилла Стримс. Здесь вы можете увидеть нарезки с наших стримов, ну и с моих в том числе. Поставьте лайк и подпишитесь на канал. Колготки у тебя хорошие были? Сейчас покажу их, кстати. Вот набор больного человека. Что я с собой брал туда? Наушники, которыми не пользовался. Барабанник. Вот они. Пацаны, кому нужны? Инсайдер говорит, делай аукцион на свои чулки. Компрессионные, пацаны, тянутся, вот. Вот такие. Тут и этот. Дырочка под пальцы ног есть. Короче, было очень много вопросов касаемо того, что со мной случилось. Кто-то просто не в курсе, то, что у меня были проблемы с носом. Кто-то все писал, то, что за операция. И, в общем, рассказываю. У меня проблемы с дыханием были. Вследствие чего я очень сильно храпел и очень плохо дышал. Как сказал мне врач, когда я пришел, то что ты дышишь на 30% от того, от своих возможностей. Ты должен дышать намного лучше. У меня искривление перегородки. И, в общем, вот смотрите, диагноз при поступлении. Чтобы понимание у всех было. Сейчас все в подробностях расскажу о своих эмоциях, о том, как это было. Диагноз при поступлении. Искривление перегородки носа, вазомоторный ринит, хронический тонзиллит, смещенная носовая перегородка. Заключительный клинический диагноз. Что мне делали? Непосредственно сама операция. Называется она септопластика. Септопластика – вазотомия нижних носовых раковин. Искривление перегородки носа, вазомоторный ринит, хронический тонзиллит. Короче, у меня там... искривлена перегородка где-то была здесь в связи с чем я плохо дышал и очень сильно храпел, что мешает жить всем окружающим людям, которые находятся вокруг меня. Ну и, соответственно, я сам просто плохо дышу, и это уже вынужденная мера была, эта операция. Что мне сделали? Казалось бы, мне только вот буквально вчера сделали операцию, а вроде и следов никаких нет. По мне не скажешь, что что-то вообще со мной происходило, да? Ну, вообще, как будто ничего и не было. По большому счету, у меня, вы слышите, во-первых, то, что я в нос говорю. Мне вчера сделали операцию, там в 3 часа дня, что ли. Проснулся, просто задышал по-новому, как будто бы, знаете, вот рубильником новое дыхание у меня какое-то открылось. До того момента, пока я спать не лег. Когда поспал, у меня начали уже сопли, кровь сгущаться, и вот следствие этого, вы слышите, как я разговариваю в нос, и дышу я только ртом сейчас, потому что нос забит, сморкаться мне нельзя, потому что все в крови, у меня еще стоят эти штифты какие-то, или... у меня в носу сейчас какая-то хуйня стоит еще, которая чуть расширяет нос, для того, чтобы я дышать мог нормально. Я не помню, не помню, как она называется, в общем... Она у меня прям сейчас тут в нос засунута, и я буду с ней... Сплинты. Сплинты это называется. Стоят сплинты, вот они у меня в носу сейчас, и снимать я их только через неделю буду. Не могу нормально высморкаться. Огромное количество соплей. Знаете, вот вспомните это ощущение, когда вы залазите пальцем в нос, и там вы нащупываете козявку, такую сухую, большую, которую ты вытаскиваешь прям с невероятным удовольствием, как алмаз из Майнкрафта. Как будто ты 5000 рублей на улице нашел, это вот та самая козявка, которая, я знаете, чуть-чуть палец засовываю в нос, и я чувствую, как у меня засохшая кровь такая, и хочется ее вытащить прям, но ковыряться в носу ни в коем случае нельзя, даже сморкаться нельзя, чтобы вы понимали, я полощу себе нос следующим образом, пшикаю там аквафором каким-то и просто выдыхаю. То есть я запшикал, и кровь просто выливается из меня, и все. Вот эти вот козы, которые в носу в моем, они никак не вылазят. Но итог такой, то что все прошло супер охуенно. Когда я выложил кружок после того, как проснулся после наркоза, какие-то нашлись идиоты, которые писали то, что это маринад, как обычно, то, что после операции на нос я должен весь там
вот с таким носом открытым лежать, у меня должна кровь стекать по всему лицу, и там бинты, наверное, какие-то вставленные. Но в связи с тем, что все хорошо прошло, мне сказали то, что мне даже ватные эти, ну, ватные диски, ватные тампоны не вставляли, потому что у меня не кровоточит нос. То есть мне сделали операцию, и кровотечения у меня нет вообще. То есть у меня ничего не вытекает сейчас. Вот только, ну, сейчас вот к вечеру началось. Надеюсь, то, что во время стрима у меня ничего не потечет. Если что, имейте в виду, что это борщ. Я сейчас поел борща, и он у меня через нос потечет. Выздоравливай, Гореловский. Спасибо, Гоку. Спасибо большое. Касаемо самой операции. Я в первую очередь шел туда для того, чтобы избавиться от храпа. Но скажу вам так. Проблемы с носовой перегородкой, с искривлением перегородки, как оказывается, есть у огромного числа людей. Я думаю, кто-то из вас по-любому делал подобную операцию, кому-то она предстоит, кто-то ходил к врачу и кому-то назначали, то есть ставили диагноз, то, что у него искривление перегородки. Я просто хочу с вами, я запустил стрим для того, чтобы поделиться с вами эмоциями, рассказать о том, как это все было, потому что опыт действительно интересный, и я, блядь, такую нихуевую волну переживаний, вот я на волнах таких эмоций сейчас прокатился, потому что самое плохое в таких процедурах это ожидание ее. Как вы помните, я должен был ее еще сделать в январе. У меня ее перенесли из-за плохих анализов, и итог такой, то, что мне ее сделали вот только 17 марта, получается. Я думал, то, что самое важное, это мне нужно избавиться от храпа. Вчера, когда я проснулся после наркоза, вот я хочу вам сказать то, что это очень странное ощущение. У меня нос задышал, ну, вот... Ну, небо и земля, то, как я дышал до операции и после того, как мне сделали ее, это вот такая вот разница. Просто небо и земля. Когда я проснулся, у меня нос был очищен, получается, там все раздвинуто. Я начал дышать, ну, я не знаю, как Хабиб Нурмагомедов, наверное, в лучшей своей форме. Очень так... Большой забор воздуха, выдыхаю, прям чувствую, как, знаете, горный воздух как будто вдыхаю, а лежу на кушетке. Короче, начал дышать очень круто. Если кому-то предстоит делать операцию по исправлению перегородки носа, вообще не сомневайтесь. Вот я слышал неоднократно о том, то, что мне там сделали эту операцию, и я начал нормально дышать. Я теперь реально понимаю этих людей. Сейчас понятно то, что я ртом дышу, у меня отек начался, потому что даже как раз таки сутки с операцией прошли, и сами знаете то, что к вечеру все только хуже начинает становиться. Отек, там, голова болеть и прочее. Но у меня вот отек сейчас нос очень сильно, даже щеки вот где-то тут чуть. И я сейчас ртом дышу. Но когда я проснулся после операции... Ну это вообще не описать. Я вот честно вам говорю, настолько приятное ощущение от того, что я начал дышать. Я вот прям вдохнул полной грудью и всем носом. В общем, всем рекомендую, кто вынужден делать подобную операцию, ничего в ней страшного нет. Может быть, конечно, я конечно, делал ну, наверное, это относительно дорогая клиника. Эта операция мне обошлась в круг. С подготовкой, с предварительной сдачей анализов, получается, с чем? С там КТ, носа, все вот эти подготовительные этапы, и сама операция мне обошлась в 250 тысяч. 250 тысяч рублей, вот у меня тут чек лежит, это так просто на всякий случай себе взял. Сам день операции мне вышел в 205 тысяч, и вся подготовка в связи с тем, что я был вынужден исправлять плохие результаты анализов, то, что я сдавал до этого, где-то в круг 1250, может 240, вот что-то в таком диапазоне. Жалею ли я о том, что, эту операцию, если что, можно сделать, наверное, в раза 3 дешевле, мне кажется. Я не знаю, делаются ли эти операции по назначению врача. Именно, знаете, вы приходите в поликлинику, и вам ее назначают, и вы встаете в очередь,
встаете в очередь и ждете, когда вам ее сделают бесплатно. Вероятно, и такая история есть, но я вот делал платно, потому что... ну вот, я бесплатно делаю. Я делал это просто в хорошей клинике, там ассистент, получается, хирурга, кто мне делал, это моя хорошая подруга, жена Азиза Аминовича, она лор-хирург, и она там со своим коллегой-врачом, они меня оперировали. Она меня ввела по всем этим моментам. У меня, честно говоря, даже есть видео, как мне делают операцию. Но, естественно, я его не могу показать, потому что там именно, знаете, вот этот паблик топор и вот вся вот эта внутряночка, она у меня имеется, но я сам толком не смотрел, так просто полистал. Она мне закинула, говорит, можешь посмотреть. Показывать я его не буду, просто у меня есть такое видео, где мне делают эту операцию. Длится она... Короче, знаете как... Я хочу поделиться еще с теми, кому эта операция, вероятно, предстоит. И хочу вам сказать то, что абсолютно ничего страшного в этой операции нет. Я когда проснулся, я даже не понял, что мне что-то делали. Я не чувствовал боли вообще. То есть у меня не было никакого дискомфорта абсолютно после. Видимо, ну понятно, там это обезболивающее, наркоз, еще там антибиотики во мне, но даже сейчас, учитывая то, что мне сделали операцию на нос, у меня сейчас никакого дискомфорта, у меня нет никакой боли, за исключением того, то, что у меня, ну, типа, отек. Ку. А ты только из-за храпа сделал? Или плохо дышал? Здорово, Пашутин, спасибо. Ну, изначально я туда шел только из-за храпа, но мне сразу сказали то, что дышать лучше будешь. Но основным двигателем этого действия пойти на операцию был, естественно, храп. Потому что, я не знаю, вы и на стримхате видели, когда мы ночные стримы запускали, то, что у меня, ну, реально проблема с дыханием. Поэтому вот основная причина, конечно, это храп была. Но вот я сейчас жду момента, время летит у нас быстро, к сожалению или к счастью, жду момента, когда я полностью восстановлюсь, когда у меня пройдет вот этот отек, когда я смогу сморкаться, когда я смогу ковыряться пальцем в носу. Это прекрасное ощущение, чтобы понять, как вот я начну дышать, как вот это вдохнуть носом. Короче, просто хочешь, чтобы отпустило уже и начал нормальной человеческой жизнью жить. Вы даже не представляете, как я хочу высморкаться. У меня вот просто сейчас весь нос забит. Но в силу того, то, что это категорически нельзя делать, потому что там с меня послетает, кровь начнет литься с меня. Поэтому сказали, просто полоскай и там дыши через рот, постепенно это все у тебя будет проходить. В общем, операция не страшная, сделать ее можно бесплатно. Кому предстоит, можете даже не переживать. Кто-то я там видел, задали вопрос в чате, переживал ли я? Ну, откровенно говоря, да. Я когда приехал туда, начинаешь переживать из-за того, что не знаешь, что с тобой будет. Из-за чего люди переживают, то что ты не понимаешь, что тебе предстоит сейчас, что с тобой будут делать. И вот это вот ожидание, у меня еще операция, мне должны были ее там в 12 в час сделать, а меня в итоге там увезли где-то только часа в 2, в 3. И из-за этого я, ну, знаете, когда ждешь, вот ты сидишь, ждешь такой, так, время 12, тебе сказали, ну, в 12 в час, 12, ничего не происходит, 12:30, тебя никто не забирает, 13, 13:20, и потом уже приходит врач-анестезиолог, вот персонал, там, где я делал операцию, просто суперский. Пришел мужик, анестезиолог такой здоровый, крепкий, что-то на веселе сразу залетает, говорит, ну чё, так, тренируешься, значит, так, смотри, у тебя что-то креатинин повышенный, так, что там, на тестике сидишь? Я говорю, не, на тесте не сижу, говорю, я на соревнованиях не выступаю уже. Говорю, завязал, так, что, значит, железки тягаем, смотрит такой, так, вот это все, сколько весишь, спрашивает, сколько, я говорю, ну, килограмм 115, он говорит, так, значит, дозировка анестезии у нас будет повыше. Короче, максимально расположил, знаете, я вот сидел с неким вот этим ожиданием, переживанием, то, что вот что мне предстоит делать. Пришел анестезиолог, мужик, там, 34 года, мы потом с ним, после операции он ко мне еще зашел, мы с ним начали общаться, оказывается, он там в Мурманске год работал заведующим отделением Мурманской области, точнее. Короче, супер
приятная обстановка у меня в целом была. Сделали операцию, но я вот с ощущением того, то, что наконец-то я это сделал. Давно мне это нужно было, наконец-то это сделал. Мне, знаете, как камень с плеч слетел. То, что все, отстрелялся.